На каждый момент в каждой ситуации хотели бороться, забрать мячи, как можно побольше під подборов и больше забить. Что получалось? У нас много не получалось, много получалось. Думаю, у нас еще есть неделька, и мы будем готовиться к финалу кубка. Як тобі, це Як змагалися з Підкільцем і з цими хлопцями молодими? Можливо, твоє враження? Я не скажу, что сегодня была какая-то другая Гаверла, как была в начале чемпионата, потому что все выходили в Гаверле, все старались, боролись, и это было ощутимо э, под кольцом. И, если не ошибаюсь, мы даже проиграли подбор. Э, ну, у вас все бились. Да, так, Секрет попадания трехочковых. Такая серия пошла. Тренировки. Спасибо. Дякую. Добрый вечер. Как уже игрок сказал, мы говорили, готовились серьезно, как в любой игре, чемпионата. И, и поначалу нам план игры и, то, и настрой был такой, как мы готовились. Да, все удавалось, и в защите нападения игроки выполняли эти задачи, которые были поставлены сегодня на игру. Но второй половине мы, мы играли хуже, да, и Гаверло наоборот. Наверное, тренер сделал серьезные переговоры, раздевалки видно было, и что Гаверло вышло, вышло с характером. Но наши игроки, может быть, успокоились тому результату, что уже показали в первой игре первой половине, да, и наша игра такая была э, э, скачками, да, там пару красивых, хороших моментов, правильные розыгрыши, но, но потом опять игроки терялись иногда и в защите, и нападении, так что не могу сказать, что я второй половине доволен, но могу сказать, выразить, да, благодарность Горель Гаверли за вторую половину, они дали хороший бой нашим игрокам. И показали, да, что первым казались, что это будет такая прогулка, да, то второму была реальная борьба за каждый мяч, за каждую, каждую очко, да, и так что это была хорошая уже такая игра, как и должно быть в чемпионате Украины. Ваша серия, при можно продолжается, и где вы черпаете мотивацию? То есть, как бы вы выиграли много матчей, как вы настраиваетесь на соперников, вот именно дальше продолжить? Ну, я думаю, любому игроку любая игра это уже хорошая мотивация, потому что игра это праздник. Чемпионат, да, если по нашему чемпионату брать, это регулярный чемпионат, и ты играешь 30 игр, и значит 30 игр ты выходишь уже как бы на, на, на хорошую борьбу, как на, на показать то, что ты в тренировках наработал, отработал. Э, э, готовился к чему, и игроки должны принимать эту игру как праздник, как такое место, где он должен проявить и самые лучшие качества. Так мы и готовим игроков, и спасибо игрокам, что они это и отдаются на поле, да, и потому что мы должны показать зрителям свою хорошую игру, и они приходят на нас смотреть. И так что, я думаю, не надо, игроки должны понимать это и мотивировать себя, и тренера тоже, конечно, должны им поменять. Так что серия, не серия, каждая игра отдельная, именно каждую игру так и готовимся, чтобы это была как последняя, да, и, и если сегодня конкретно серьезно готовились на Гаверу, на все ваши сильные стороны, слабые, да, и все это знали, и так и готовились, концентрировались. Вы знаете, что проблемы есть у клубов, ряд клубов финансирования, как у вас финансирование, и насколько задача у вас максимально стоит в кубке, в чемпионате, но ну, перед руководством стоит перед вами? Ну, Южный всегда был командой, да, сколько я его помню, и следил с высокими целями и задачами, да, и, и ничего не менялось, и всегда клуб перед нами, я как тренер перед игроками ставлю самые высокие цели, да, каждой игре выиграть и идти на цели, да, так что задачи наши самые высокие, и игроков стараемся этому готовить. И, конечно, сейчас, как вы уже заметили, чем ближе идет чемпионат второму этапу, тем каждая игра важнее, там уже кубок, плей-офф. Так что все, мы, мобилизация наша должна быть все лучше, и качество игры тоже должно улучшаться с каждой игрой. Так. Откровенно, такого а болеете, чтобы какая команда заняла восьмое место, будет ваше первое. Я первый, <смех> <смех> первый Да, ну откровенно говоря, не, не так четко я турнирную таблицу не знаю, да, там знаю, что очень плотно все команды идут. И э, я думаю, что, ну, как, ну, самый, ну, я считаю всегда, что самый достойный должен занять то место, место на которое он настраивается. Да. если Гаверла настроился и, и, будет достойно войти в восьмерку, значит Гаверла, да. Такая, ну, своя изюминка и своя ценность, да. и Гаверла есть своя ценность, и у других команд, так что, кто у нас будет, и на этого соперника будет его оценивать и серьезно готовиться.